Ну кому это надо? Да это вам прежде всего надо, потому что это критерий вашей работы. А вы здесь выходите и говорите нам такие вещи, как будто бы... Я честно думаю, что вы общественную организацию представляете. Просто у нас диалога не было... Мы символы не полюбили, им не выучили. Слушайте, вы госчиновник, который получает 100% 20 лет зарплату от государства. И ничего вы для этого государства не сделали. Даже не Понимаете, пока вы такие сидите здесь, да? у нас не будет ни общественных советов, не будет ни нормальной общественной организации, войны. Да. понимаете? И, и война, она не закончена, да. потому что вы делите эти деньги. Да? Да. Вы, да. Что, торгует, миллионы и, и так далее. Давайте будет так. Да. Да? Да. Мы Молодец. живем тоже в этом регионе, прекрасно. Да. Витаж, 253 витаж, 253 витаж. 253. Витаж. 253. Нет. У нас остается всего э, там, полчаса времени до того момента, когда наши кирские товарищи должны будут. Были...